Приветик, дорогие мои. Если кто-то, там муж или жена, храпят ночью, а вы, конечно, не хотите будить, вот проверенное средство, которое вот не заставит человека, чтобы он просыпался, но он перестанет храпеть. Итак, только захрапит муж или жена, вы сразу делаете так. Все, это проверенное средство. Он не проснется, перевернется на другую сторону и будет дальше спать. Только захрапел, снова. Вот так вот. Проверьте, завяжите узелок на память.